Правила дорожного движения, не для тебя. Все. Пиздец. Машина меня толкнула. Вы сами упали. Я упал, конечно, меня толкнула машина. Хорошо, а чему вы перекрыли рух? Да, у, нас, у нас есть главный, от да, который, да, который да, по Поэтому пару пару. Пришел. От кого ты скрываешь свое лицо? От кого ты скрываешь свое лицо? Мы все открыты здесь. А ты от кого скрываешь свое лицо? Да? От кого вы? Снимай, снимай! От кого? Вот от таких, как вы, фанатиков. Я хочу с вас снять вы флаг. Меня... Вы позорите Снимаю, мою державу. Флаг, флаг, флаг нельзя понимаете? так использовать. Иду, Ты нос флаг. флагом вытираешь. Вот. Сними флаг. Уважаемые, вы меня сейчас избиваете. Флаг с меня одежду. забери. это тебе не платок носовой. Прапор сними, не вытирай с носу, прапор Здесь люди, для охраны общественного бюро. Они нарушают правила движения, во-первых. Они нарушают правила движения, нормально, так же. Да, давайте нормально. Потому что сейчас вынесут все стекла в этом автобусе. Не, не требуется. Вы милите, я так разумею. Так,

Наша принципова вимога треба не просто прибрати шокіна треба не поставити такого самого як шокін як Єрема, як Махніцький. ми маємо вже третього генпрокурора після євромайдана і всі вони займаються одним покривають тих хто тероризував Євромайдан, і покривають тих хто грабує країну зараз ці акцію ми мирним чином конструктивним чином даємо шанс Порошенку розвернути корабельського режиму з того курсу